Под маской этой невинной белой овечки, которая продает сигареты, скрывается коварное лицо табачных магнатов. Никотиновые палочки тут на любой вкус, цены доступные. В такой театрализованной форме у стен МВД прошел протест против доступности сигарет для детей и подростков. Кожна дитина може собі дозволити. Батьки не дають 20 гривень на цілу пачку, а на одну сигарету завжди вийде. Допомагає дітям, підліткам вирішити їх проблеми. Торговля вважаються незаконною. В основном на таких розкладках продають контрабанду неліцензірованої сигарети без акцизних марок. Лідером по продажі нелегальних сигарет є Київ столиці. известно более 60 таких точок чуть менше їх в Житомирі і Харкові. В Одесі торгують оптово, блоками. Звернути їх увагу на власне цю проблему, яка стала вже такою епідемією, і видно її видно на всіх вулицях, наприклад, Києва і багатьох інших міст України. А також ми звертаємо проблему на бездіяльність правоохоронних органів в вирішенні питання незаконної торгівлі тюнових виробів. Ми хочемо, щоб міністерство внутрішніх справ надало свої коментарі. Ми будемо звертатися до пана Авакова, як керівника цієї установи, щоб він ну щоб вони роз'яснили, чому вони не роблять. А вот в Черкасах такой проблемы нет. Бороться начали еще в далеком 2003 году. Боролись долго. Сегодня, говорят активисты, с проблемой продажи нелицензионных сигарет можно справиться за два месяца. Главное – ликвидировать схему продажи. А в схеме есть свои действующие лица, продавцы, всем знакомые бабушки. Якщо ви влаштовуєтесь на роботу вуличної торгівки, ви повинні мати пачку довідок, що ви сама нещасна людина в світі. Тому зрозуміло, що вони виглядають нещасними. Але ж питання, в чому що да, таких людей підшукують для того, щоб ай, жалко, бабку. Давайте хай краще наші діти помруть раніше. В МВД говорять, що подобними ділами у міліції нет времени займатися. Один з незрозумілих їхніх аргументів був те, що для того щоб скласти протокол на це порушення, може зайняти більше більше одного дня, тобто скласти протокол, зібрати документи, звернутися до суду, і, начебто, у дільничого чи у представника органів внутрішніх справ немає на це ні часу. Несмотря на то, що подобна торговля работает, количество курячих таки стало меньше. за последние п'ять лет сократилось з 10 мільйонів до 8. в основному курять э, чоловіки э, середнього віку. Э, але серед молоді багато жінок курять. Ну якби якщо жінки взагалі набагато менше курять ніж чоловіків загальній популяції, це пов'язане з зубоження людей і низький рівень освіти і матеріального достатку. Штраф за незаконную торговлю от 500 до 4000 гривен. Так как суммы не маленькие, активисты уверены, что не все бабушки смогут их оплатить. И их торговля прикроется. Но вот только куда пойти этим бабушкам зарабатывать деньги, неизвестно. Ведь на пенсию прожить невозможно. Коммунальные предприятия Киева нанесли ущерб городскому бюджету в 114 миллионов гривен. В бюджеті міському на 2015 рік приблизно таку ж суму закладено на капітальний ремонт доріг. Є що ремонтувати у нас, правда? Стан доріг, це можна взагалі годинами говорити. Ці кошти можна було б направити і е, збільшити обсяги, обсяги цих ремонтів. Це просто тільки приклад. Е, Найбільш збитковою сферой є житлово-коммунальное хозяйство. Из этих 114 миллионов, 88 миллионов припадает именно на этот сектор. Основные нарушения на предприятиях – безосновательное завышение расходов, махинации в сфере госзакупок. Наиболее убыточны – жеки, говорит Зоя Руденко. Поэтому чиновники не должны медлить с реформами в этой отрасли. Дотации, проблемы энергосбережения не решены. Комунікації величезне коло питань. Нам відомо, що ініційовано вже ряд кримінальних проваджень це дійсно факт відомий. Але, на жаль, стадія і стан цих кримінальних проваджень на сьогоднішній день є невідомим. Не мешало бы ликвидировать значительное количество коммунальных предприятий, говорят юристы. Особенно те, которые дублируют функции друг друга, где нет связи с населением. Эксперты напоминают, совсем недавно Киев считался одним из самых зеленых городов Европы. Кожний директор комунального підприємства у районі, директор комунального підприємства міста, вони мають абсолютно різне бачення озеленення, абсолютно різне бачення того, як має виглядати зелені зони. І на виході ми маємо те, що концепції немає, єдиної картинки немає. Це не означає, що там має бути якась одна загальна калька, і всюди там ростуть одного виду квіти. Але загальний вигляд він має бути визначеним. Эксперты призывают коммунальщиков вернуть столице прежнее лицо. А для этого предприятиям по озеленению необходимо работать в унисон. Европерспектива стала мантрой для отечественных политиков. Причем независимо от их реальных политических взглядов, того, что они делают на практике, когда приходят в власти. Планы вхождения в ЕС строил и Кучма, и Ющенко Янукович. Но в реальности сближение с Евросоюзом происходило по формуле «шаг вперед, два шага назад». У нас на сегодняшний день европейская интеграция, тема европейской интеграции превращена в некую религию и относится к ней как к некой табуированной теме, которую нельзя критиковать, что у нас есть только один выбор. Но я думаю, что нормальная, здоровая, вот именно которая не воспринимает в штыки саму тему европейской интеграции, а именно нормальная, здоровая евроскептическая основа должна быть, которая критически относилась бы к многим вопросам. Европа думает над новым форматом отношений с Украиной. Эксперты отмечают, что после вхождения в ЕС в стран Балтии, а также государств бывшего Варшавского блока, Евросоюз пока не может дать Украине четких перспектив членства. Тем более, что так называемые Соединенные Штаты Европы сейчас переживают определенный спад на юге. Греция объявила, что не в состоянии выплатить долг. Проблемы и в Испании, и в Португалии. Расширение ЕС на сегодняшний день, можно сказать, достигло какого-то рубежа и в ближайшее время, скорее всего, больше нам не стоит ожидать каких-либо весомых приобретений, присоединений к ЕС. Соответственно, инструмент восточного партнерства, как инструмент расширения ЕС, влияния ЕС, он тоже действительно стагнирует и находится в, в каком-то глубоком кризисе. Изначально взятой властью курсное обещание безвизового режима, быстрого рывка в ЕС, ожидание огромной помощи с их стороны, зоны вольной торговли и соглашения об ассоциации, все это казалось иллюзией не потому, что европейцы такие плохие, а потому что изначально это была неподъемная ноша, учитывая сжатые сроки и состояние экономики Украины. Саммит в Риге ⁇ это неудача и провал не внешней политики, это провал внутренней политики. Это провал ставки на евроинтеграцию как наше все, как единственную стержень, вокруг которого выстраивалась некая консолидация общества, выстраивалось какое-то видение будущего. То есть, вот Украина, как там, будущий член ЕС, это все понятно, вроде как. То есть, причем без, никто даже не вдавался в детали, а вот там просто говорит: посмотрите на Польшу, да, например. Хотя, на, хотя это тоже нечестно, потому что, например, в том же ЕС есть и Румыния, и Болгария, которые даже не стали полноправными членами ЕС, до сих пор не имеют, например, не входят в шенгенскую зону. Есть Венгрия, граждане, которые совершенно иначе оценивают итоги интеграции в ЕС, и потому там при власти продолжительное время находится правительство Виктора Орбана которая крайне скептично оценивает и находится в таком достаточно контрах серьезных с Брюсселем. Экономическая ситуация в Украине заставляет корректировать интеграционные планы. Например, напоминают эксперты, есть ли смысл вводить режим либерализации торговли на спаде промышленности и производства. Экономисты говорят, что либерализация нужна, когда избыток товаров, их некуда девать и нужны выходы на внешние рынки. Либерализация нужна, чтобы уменьшить эти барьеры. Сегодня этого в Украине нет. Все, что мы можем предложить, и так продается. Кстати, несмотря на снятие в 2015 году Евросоюзом ограничения для Украины, у нас спад в экспорте в ЕС до 36%. Так что пока страна не выйдет из войны экономического кризиса, осязаемых европерспектив лучше никому не обещать. Но это не значит, что не нужно проводить реформы. Реформы необходимы прежде всего для самих украинцев.